Вы на моем канале Леди Кэт. С вами я, Эмили. И Эшли. Это да, вам не показалось. Да-да. Угу. Это новая стоечка. Эшли. Или как там тебя? Да, иди сюда. Привет. Я знаю, плохо тут видео, да, я что-то тут не очень так светло, все у нас за погодой. За погодой, что? Короче, за окном у нас вот такая погодка, смотри. чу я бегу, фаня, да, ханя меня. О, сейчас я грохнусь, но ничего. Ммда. Да, я новенькая стоячка. У Кати. Да, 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 я девочка. Это было, конечно, я хотела вот эту вот стоячку на Новый год. Но я ее решила просто так заказать. Да, это вроде бы сянская да? Что же, если я не так сказала, конечно. Мне кажется, это что она такая. Угу, да, да-да. И я не знаю, это, наверное... А, кстати, она без магнита. Нет. Итак, я хотел. Стоп, я же должна это говорить. Ну, валяй, давай. Я хотела сказать вам огромное спасибо за 127 подписчиков на канале, но ну, у меня долго не было видео, последнее видео было м -м, месяц назад, да, простите, я просто не знаю, у меня не было времени снимать, да, и некоторые пишут, что я неправильно держу пэтов, вот так вот я их держу, просто мне это неудобно, и у меня рука затекает иногда, и я их так беру, делаю, а вверх просто не очень удобно. Ну, вы предлагаете, конечно, возможно, сейчас кто-то говорит, ну, на палочках снимай. На палочках неудобно, мне кажется. Я пробовала. Да, ну ладно, попробую так все делать. Короче, простите то, что так дол долго не было видео. И из-за того, что не было долго видео... что ты смеешься? Это как-то странно звучало. Короче, за то, что долго не было видео, я для вас сниму новое видео. Ну, это, конечно, не новое, это... Да, это будет новое видео, только это не сериал, ничего. Это будет лпс кухня. Да, у меня, ну, может быть, несколько ингредиентов появились. Да, так что все из этого... То, что у меня долго не было видео, я сниму видео про лпс кухню. Да. Короче, который сегодня <кх> выйдет. Кстати, в этом телешоу будет участвовать новый персонаж. Сто процентов сейчас несколько людей подумали, то, что это ты будешь. Нет. Кстати, Эмили будет его, наверное, вести. Я? Я не хочу, чтобы меня потом засудили. А там заберу? Да! Ну, тогда я буду, хорошо? Ой, да бога ради. Еще Да, короче. Ну ладно, я буду вести. Да, короче, будет там. Новый участник. Да. И, да, кто-то мне не верит, что я в шестом классе. Да. Тогда -да, учебник по русскому. Видите, шестой класс. Так, отойди, пожалуйста. Русский язык. Шестой класс. Вот так вот. Так вот, короче, я сейчас буду снимать видео про ЛПС-кухню. И, как я сказала, будет новый участник. Да. Так что сейчас это выложу видео и буду снимать новенькое видео, так как у меня памяти много. И все старые видео, которые я снимала на планшет, они удалились. Потому что я, не знаю, куда-то нажала и все удалилось. Блин, там такие видео были хорошие. С природы даже были. Где я была на природе? Ладно. Еще раз спасибо вам за 127 подписчиков. Это было в шоке вообще. Ого. 127 подписчиков. Это так много. Вот бы дали бронзовую награду за 1000 подписчиков. Ну, или за 100 хотя бы, да. То есть бронзовая, кнопка бронзовая. Ну, бронзовая награда, это, как я сказала, типа кнопка. Да. Ну ладно, всем пока. До новых встреч. Пока-пока. Эй, меня забыли. Пока.